продолжить для того чтобы как бы расширить и углубить то что то, что сейчас вот пошел разговор очень очень хороший то есть э, я вчера допустим был так, у Дины был этот группишен uh, парень мы были в кембридже в таком молодежном районе и я смотрю там все люди веселятся у них нет никакого вопроса то есть вот этот вот вопрос о котором вы сейчас говорите он должен возникнуть у людей но на сегодняшний день столько увеселения кругом и столько отвлечения кругом, и все эти э, средства массовой информации стараются нас увести от э, действительности какой-то, что у нас, э, э, я не знаю, большое э, количество людей просто ушло от этого вопроса. Я людям Это было на пире во время чумы, чумы что ли? Да. да. А сейчас здесь да. пире во время чумы. А, а. Нет, ребята, вы же не знаете, чем они ночью занимались. Да, да, почему нет? Они же не? потом приехали домой, очень им было мучительно больно, они так переживали и, и мучились вопросом о смысле. Да, и ждали царя тоже одновременно. И Кстати, между меня... прочим, хорошая мысль тут есть, что Европа это, как ты говорил, это не совсем не семья, а просто коммунальная квартира. Сказал, ну, вот. То, что сейчас получается, правильно, каждый по своим делам, но ответить ребятам, у нас тоже сегодня был разговор, и тоже достаточно, достаточно жесткий, и не, и не прерываемый никакими там, телевидением, радио и так далее, и так далее, как бы такой достаточно жесткий разговор, когда человек просил ему объяснить, а что вы имеете в виду, что вы имеете в виду под семьей, я не понимаю это, я не чувствую, может быть, я не понимаю, и был абсолютно прав. Иначе какой аргумент пришел в самый последний момент, когда уже практически табуретка занеслась над моей головой практически? Я сказал, окей, по моим ощущениям, ты поймешь это только с, при одной мысли, что мы все останемся здесь, мы все сдохнем. Ты понимаешь эту мысль? Что мы все сдохнем? Тогда человек мне сказал, да, я это понимаю. Вот это я понимаю. А? Нет, я не утверждала и не спрашивала. Я просто, как бы, сказал вот так, гипотетически. Потому что идея любви не работала? Да, какая любовь, какая кто? Я не понимаю, не чувствую и не хочу чувствовать, потому что, как правильно говоришь, меня отделяет от этого, там, средства массовой информации, не знаю, там, реклама, есть, окружение, не верить, там, окружение. Не верю. Ну, не верю. Но, но, не верю. но, если мы сдохнем, то это верит. Говорит, а, вот эта мысль меня устраивает. Так вы, оказывается, говорите о том, что мы все сдохнем, и поэтому нам нужно каким-то образом, я не знаю, сесть за стол, там, представить себе, что мы все связаны, как в одной семье и так далее. Вот. Нужно просто ждать, пока жареный петух клюнет в одно место. Тогда мужик перекрестится, и все будет хорошо, тогда но, все возьмутся за дело. Но это то, что а Саша пока говорит. Правильно. пока я не происходит. Правильно, Саша, пока компания такая теплая вечером, да? Да. Кембридже. А, таким плоским столом. И остался последний кусочек сыра. У меня был один знакомый, который в таких случаях он очень сыр любил. Ну не важно что, но, допустим, он правда сыр любил. Он всегда говорил, вряд ли кто-то любит сыр так же, как я. Подал его и ел. Ага. То есть, ну, он хотя бы оправдание нашел всему этому. Они просто, когда свет выключили, там каждый ткнул вилкой в эту тарелку и там в руки друг друга. Ну, опять, ну, в семье ты представляешь такую ситуацию? Опять, давай приведем этот самый-самый простой пример. Я да? представляю, твой сын сначала съест сам, и пока он не насытится, он даже со мной не поделится. Ну, это его персоналити, над которым мы работаем. Мы как семья, мы работаем над этим, и он уже делает большой, большой прогресс уже, я думаю, в, в, в этом отношении, по крайней мере. Это его персоналите, это никуда не денешься, но как бы мы влияем на него в любом случае, как, как семья. И он явно меняется. Явно меняется. Ты влияешь как семья, а другая семья может не влияет. И что тогда? Ну, я об этом и говорю. Значит, каждый должен почувствовать. о, о том, что мы. А если все, каждый не мы все связаны как бы в наши маленькие семейки и в большие семейства. А если не почувствовать каждый, что будет? Ничего, значит, на этом все останется. Значит, мы будем чувствовать, с одной стороны, нас будет давить наше ощущение несправедливости. Мы будем торчать на улицах, требовать чего-то, каждый своего. В итоге нам это может быть дадут, а может быть побьют. побьют. Ну неважно. Побьют один раз, мы снова выйдем в большей массе, потому что мы это чувство несправедливости будет расти. Нас опять побьют, мы третий раз выйдем туда, и уже когда не хватит сил, не знаю там дубинок и людей просто на это, нам дадут этот кусок. Я не знаю, отпечатают деньги, дадут там, там сделают что-то и все. Ну и что? И будет еще хуже. Будет еще. Понимаешь? Будет еще хуже. Поэтому... Это не весело, то, что ты говоришь не весело. Окей. у нас все-таки спокойно очень пам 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 Утром вышел я на площадь покурить решил с друзьями. Вышел, да, в ответ мне полицейский и дал по жбану. пам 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 пара пам Так устраивает пам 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 Два, я... понравится. Что, Хелен понравится? Окей, хорошо. Так вот, теперь я зачитаю вот этот документик, который мне случайно попался, попался в руки. Так, в нем написано, значит, три вещи, там ничего, там читать много не буду. Надеюсь, три вещи, например, карапинка. которые, да, которые, три, три пункта буквально, здесь, которые с точки зрения написавших этот документ, они должны как бы лечь в, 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 основу. в основу, да, в краеугольным камнем в то, что происходит сейчас с нами. Первое. Обеспечение необходимо... В необходимым всех членов общества. Обеспечение необходимым всех членов общества. Представь, что мы всели за круглый стол, мы хотим что-то там решить. Вот один пункт. Это обеспечение необходимым всех членов общества. Правильно? Правильно. Между прочим, мы сегодня посмотрели фильм Beautiful. Посмотрите, да. если у вас будет время. И телевизор. И телевизор. И компьютер. Просто мы живем в каком-то мире, в котором мы просто забыли о том, как живут люди. Мы просто, просто не понимаем. No, beautiful. Не, не, не. Life is beautiful, мы этот мир помним. Да, beautiful, который взял очень много призов, по-моему, да, и, не знаю, Оскар. beautiful испан... неправильно написан. Он типа, написан B... по-испански. B I U что-то такое, beautiful, да. И там как раз таки beautiful, да. Full. Ну такой фильм тяжелый, но в принципе там как раз таки показано о том, что мы совершенно забыли за своей погони за хорошими квартирами, машинами и э, школами для детей. Мы совершенно забыли вообще, как люди живут. Мы вообще забыли, что такое жить там за кусок хлеба и воду. Слава Богу, ты меня поддержал, потому что ты сейчас объясняешь обеспечение необходимым всем членов общества, по но. сути. Я с тобой все равно не согласна. Но, но за этим столом ты, ты будешь приведешь вот этот пример. О том, что но... есть так, разные как люди. Стол круглый, мне приходится с тобой согласиться. Есть разные люди, у них разные потребности. Никто не говорит, что всех нужно опять уравнивать, как это было в, в, Со в Советском Союзе. Но каждому нужно как бы дать то, что, то, Минимум. что необходимо. Минимум для проживания. Но для этого, опять, для этого опять нужно, э, как бы, понять о том, что минимум у каждого может быть разный. Да. Но, но этот минимум каждый. Но, а как ты представляешь, чтобы человек дошел до того и понял, что у тебя минимум iPhone, а у меня минимум кусок хлеба? А у меня есть второй пункт по этому поводу. Right. Обеспечение социального общественного, в кавычках, образа мыслей, прививая общественные ценности при помощи средств массовой информации интернета и в первую очередь социальных сетей. То есть нужно создать окружение. Какое? Ну, я не знаю, телевизор, реклама, не знаю, газеты, радио и так далее, который не будет говорить «купи» там, за процент, который мы тебе даем там дальше, а который будет говорить «сделай так». Я не знаю, я не хочу говорить слово «отдай», но, по крайней мере, что-то сократи, там, я не знаю, «обеспечь». И тебе от этого будет счастье. Помнишь, как эти? О, я смотри... как то все пропустила, извини. да я, говорю, я тебя очень внимательно слушала. Значит, она что-то натворила опять, и теперь будет, теперь будет вытручиваться как? Что ты пропустила? А, весь, весь, весь Да. Окей. То есть создание. Это правильная же мысль, Гриша? Это правильная мысль. Создание некой, некой структуры вокруг. Который будет прочищать мозги нам всем, потому что, а иначе, а каким образом мы иначе можем... Вот так может ты все-таки говоришь о какой-то новой системе образования? Образование, воспитание, не знаю, но, но система, правильно, общественный а образ... А пока мы не научимся чувствовать друг друга, социальной справедливости не будет. Чувствовать друг друга... Правильно, но, но, но ты же сама сейчас только что сказала о том, что а как мы научимся чувствовать друг друга, если один скажет, а, я там хочу... Если я у нас хочу... нет ничего общего, вот и Рокса пишет, как ты можешь чувствовать другого, если нет ничего общего? У, Значит, есть общее. у нас что? есть общая возможность э, всем остаться здесь. Живым на этой голубой планете? Не, не уже не живем, но, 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 живыми, да, я да, про это да. Говорю. Общее у нас есть. У нас уже есть общее. То, что мы все, мы все тогда сдохнем. Как сегодня мы пытались умрем, рассказывать. Так, умрем, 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 умрем. Ну, ну давай тогда так. Значит, у тебя если... спит, и значит ты умрешь, и да, я умру. Все. Я так думаю, что если по каким-то образом вот взять, так и у всех, всех, всех одинаково воспитать. Тогда еще мы... Бы все были бы воспитаны, и они бы могли бы с собой как-то договориться по справедливости относительно. А есть трудновоспитуемые. А если все трудно то еще по-разному по, -разному, по -разному ну, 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 ребята, ну, ну, возьмите пример школы. В школе есть и трудно есть и из богатых семей, есть из бедных семей, но тем не менее школа уравнивает всех. Правильно? Нет, ты ну, просто никогда ты? не был в школе, ты на собраниях не ходишь, ты понятия не имеешь, что происходит в школе. А я ночью я родился под забором. В школу не ходил. У нас есть и один общий путь развития, говорит Хелит. Так. И мы как один умрем в борьбе за это.